Привет, друзья! Сегодня мы с вами оказались в одном из красивейших парков Америки – Йосемити. И сразу природа нас встретила бурлящими ручьями, великолепными видами гор и долин. Дорога, по которой мы сюда попали, проходила вдоль реки Мерсед. И скажу вам честно, постоянно хотелось остановиться и разглядывать всю эту красоту, которая окружает тебя со всех сторон. К сожалению, не всегда это можно было сделать, но когда получалось, я не выпускал свои камеры из рук. Вот уж где можно было оторваться. После каждой остановки ты начинаешь движение, и по дороге тебя встречают еще более интересные виды. Голова просто идет кругом от увиденного. Это наше первое посещение этого места, и у нас был только один день на это. И уже тут, в самом начале, понимаешь, что охватить не то что весь этот парк, а я бы даже сказал 10-ю часть невозможно. Созерцая окружающую тебя картинку в течение всего дня, меня не покидала мысль о том, каким образом вся эта красота получилась. Реально, ребята, постоянно куда бы я ни шел, я думал, и мы даже обсуждали это между собой. Как это все образовалось? Я приехал сюда совершенно неподготовленным и ничего не читал об этом месте. Я спросил друзей, куда лучше поехать, чтобы больше посмотреть. И они предложили мне несколько вариантов. А может быть, это и лучше? Ты идешь или едешь, не знаешь, что тебя ждет за поворотом, и лишь только смотришь, слушаешь и ощущаешь. И для каждого из этих чувств тут такое неограниченное раздолье. Просто взрыв мозга. В данный момент мы с вами катим по долине Йосемити, и она занимает лишь только 1% от общей территории парка, но именно сюда стекается большинство посетителей. И уже сейчас, прочитав об этом месте, я узнал, что всему виной ледник, который когда-то достигал толщины 1200 метров и, сползая вниз, образовал эту самую долину. Тут находится один из наиболее популярных в мире объектов среди скалолазов с маршрутами разного уровня сложности – гранитная скала Эль Капитан высотой 2307 метров над уровнем моря. Практически напротив от скалы Эль Капитан низвергается водопад Брендвейл. Это один из самых известных водопадов, находящихся на территории национального парка, и у нас с вами есть великолепная возможность насладиться видами этого 188-метрового зрелища. Я попытался пройти ближе к падению воды, но не все так безопасно, хотя зачастую меня это никогда не останавливает. Но в данном случае камни оказались слишком скользкими, а оборудование слишком ценно для меня, чтобы остаться без него.
Налюбовавшись величественным водопадом, мы отправились дальше по долине. Скалы, которые окружают тебя со всех сторон, просто завораживают. Посмотрев на них снизу, где ты ощущаешь себя маленьким человечком, я понял, что хочу увидеть все это уже сверху. Не думаю, что я смогу преодолеть этот путь с видимой стороны, но уверен, что мы с вами там еще побываем. Yosemite Falls, находящийся на северной стороне долины, занимает 20 место по высоте среди самых высоких водопадов мира. Он состоит из 3 каскадов, общая высота которых составляет 739 метров. Мы, к сожалению, не смогли подобраться к нему поближе, но опять-таки будет чем заняться в следующий раз. Оставив свой автомобиль на парковке Yosemite Village, мы двинулись в сторону Зеркального озера. Вот тут уже я кое-что знал об этом месте и в предвкушении красивейших фотографий шел туда, рассматривая окружающие нас скалы. Сказать, что как раз тут есть на что посмотреть, скорее всего неправильно, потому что в данном месте есть везде на что посмотреть. В какой бы вы сторону ни поглядели, везде есть то, что не оставит вас равнодушным. Уже на подходе к Mirror Lake мы оказались под Half Dome. Вот уже где величественный камешек. Конечно же, он был виден и раньше, но я целенаправленно снял его только сейчас. Высота его 2695 метров над уровнем моря, а над долиной Yosemite он возвышается на 1465 метров. К нашему сожалению, Mirror Lake в данное время напоминал собой небольшой водоем с бесконечным количеством туристов, шатающихся по зеркальной воде. Да, так что фотографий не получилось. Солнышко уже стало клониться к закату, и мы, уставшие, но счастливые, отправились в сторону дома. И долгий сегодняшний день оставил в каждом из нас незабываемые впечатления. До встречи, друзья, в следующем фильме. Пока-пока.